Воспоминания – прекрасный Божий дар, но ностальгия по скорбям ушедших. Склонилось солнце к западу, и западает жар. Молитву благодарности Творцу прошепчем. Благодеянием Божьим есть реестр, всегда с припиской новых дополнений. Скорбей посильных не обрезан крест, из благодарности да будет вздох последний. Масштабно мысли свойственно живущим, земля при мне не съехала с орбиты. Из тьмы небытия нас вызволяет сущий, по смертной кромке шли и не убиты. Бациллами, микробами земля кишит, защитные преграды на страже в организме. Заботы в рукой Бог извлекает шип и возвышает то, что мир считает низким. Быть может, только тысячную часть всех бед, побед мы как-то осознали. Как тень мелькнувшую случилось подмечать, какие беды пронеслись над нами. Об операциях, проколах и разрезах напоминают шрамы, давние рубцы, тьма тьмущих грехов, неведение бездна. К бездне милосердие вопит, забвением присыпь. Воспоминания нас разнит от скотов, забвение мать неблагодарности звериной. Лих просветлен у тех, кто со Христом, он никого пришедших не отринул. Я помню день и дом, где был рожден, где в первый раз Евангелие принял. Не одинок теперь с Христом вдвоем, озолотил он нежно тяжкие вериги. Воспоминания толпятся чудной чередой, с маразмом старости воюют непрестанно. В день воскресения все в явь переведет, с пасхальной жертвой брак навек настанет. 28 декабря 2008 года.